Во имя Всеблагого Господа и Бога нашего, во имя Джа. Здравствуйте, братья и сестры. Пойте Господу новую песню. Хвала Его будет собрание святых. Эта фраза существует в псалмах царя и псалмопевца Давида. И множество раз повторяется там: пойте Господу новую песнь. Действительно, когда нам радостно, когда нам хорошо, мы с вами что делаем? Мы поем. Мы что-то напеваем себе под нос. Или, собираясь вместе, мы поем это дружно, хором. И в этот момент мы забываем обо всем. То есть это пение становится в каждой клеточке нашего организма. Это пение продолжается, и это пение звучит. Оно объединяет нас с вами. И вот, братья и сестры, я хочу о чем говорить. Пойте Господу новую песнь. Мы часто поем устами, мы часто поем разумом. А вот когда мы объединяемся, когда мы радостны, когда нам хорошо, когда мы с друзьями, когда мы все вместе, мы забываем обо всем в этом пении. Мы растворяемся в этом пении. То есть, и вот пришло ведь во время для нового богословия, для богословия прославления Господа. Ну не просто прославление словами, не просто прославление разумом, не просто прославление еще чем-нибудь. А это прославление всецелое. Вот когда вы поете, вы же не задумываетесь, например, присутствует вас Бог, не присутствует вас Бог. То есть вы в этот момент полностью отдаетесь пению. И пойте Господу новую песнь, хвала Ему в собрании святых. То есть не просто там в воскресенье мы собрались в определенном месте, в храме или на природе, попели, повеселились, разбежались до следующего случая, когда нам предстоит собраться вместе, это попеть. И в этот промежуток между этими собраниями мы ведем совершенно другой образ жизни. Братья и сестры, может быть, это новая песня, это должно стать гимном Богу в нашей жизни. И не только к Богу, но также и к ближнему. Может быть, это является новым богословием, то есть богословием нашей новой жизни. То есть постоянное, непрестанное прославление Бога пением. То есть пением внутри нас, пением снаружи, то есть объединяя то есть своей жизнью. Братья и сестры, подумайте, может быть, оно так и есть. Помогай нам Бог быть постоянно в этом гимне прославлять Бога.